Серг, привет! Вы на канале Автобонус Групп, а мы в Немец-Авто. Сегодня в Немец-Авто у нас Opel Corsa. Приехал с посторонними шумами в двигателе, очень похоже на цепь. Но что-то ошибок по цепи нету, так что сейчас будем разбираться. Просто если это был бы фузики или цепь, по ним ошибка должна быть. А ошибка только по смеси. Тут нету фузиков? Ну вот. А цепь что может задевать в этом двигателе? А тогда не... Фонарь держи. Да, да, да. На клапан на крышку ставите, посмотрите, вообще что, она может болтается, может там что. А мне кажется, мы ничего не увидим. Крышку сейчас снимем. А все равно ее по-любому ее снимать. Звуки какие-то есть? Ну да. Прокладка там хорошая, менять не надо. Ладно, тогда снимаем крышку пока. Крышку мы сняли, на крышке мы видим эмульсию, но говорят, ничего страшного. Конденсат. Да. Ну что, есть что-нибудь видно? Эмульсия была бы здесь. А, то есть конденсат, скорее всего. Потому что, скорее всего, мало ездят зимой, да? Проехали, двигатель не успел прогреться. Крышку сняли, невооруженным глазом ничего не видно. Вот это я считаю, что это не то. Но оно не болтается, нормально стоит. Да, натянут. Тут цепи люфта нету. Так можно заводить? А что будет? Ничего. Ну вот я тоже думал, масло полетит. Сейчас будем заводить, да. Ну чё? Там трещит со стороны грани, дальше разбирать. Еще ниже лезем. Да, он где-то вот с этой стороны. И что мы там увидим? Еще генератор можно. Как бы он трещал. А генератор вон, он внизу тоже здесь. Но он с этой стороны там трещит, там хорошо скрепится. А там у нас натяжитель и направляющая, да? Натяжитель стой, а здесь только этот направляющий, да, почему он бегает? Но он же пластиковый. Может он там прикобладил. Просто если мы дальше разберем, мы уже не заведем. Мы сейчас будем визуально уже искать тогда, да? Цепь хорошо стоит. Почему меня точно фиксатор это на 1.4 нету. 1.4 это 1.4, на 1.2 нет. А, на турбовую 1.4 нет. Да. Так что Антоша не помнит даже как. Эх, ну ладно. Лезем дальше.
Так, что, давай на нее посмотрим. Как мы поймем, что она вытянута? А? Провис. А не должна, да? Смотри, Андрюх. Она должна быть почти ровно. Должна быть мягкая, да? Нет, она должна быть жестче, она должна быть ровнее. Ровнее должна быть. Четче. Проехала цепь всего лишь 6000 километров. Запчасти покупали не у нас. Это не оригинал. Говорит только об одном. Это не гарантийный случай. Были бы приобретены у нас, была бы гарантия. А так, все, сейчас сообщим клиенту. И посмотрим, что он решит. Все. Все, и так темно становится.